Приветствую зрители канала «Все про Испанию». С вами, как всегда, я Евгений. Уважаемые зрители, будем вас сегодня знакомить с огромной, замечательной и еще самое главное, огромной, в прямом смысле слова, квартирой. Сейчас будем показывать, все поймете. Мы находимся в 7 километрах от нашего города Сагунта. Этот городок называется Куартель. Правильно я его сказал? Вот. Это получается где-то приблизительно будет, 25 километров, точно так самое, как от Сагунта будет до Валенсии 25 километров. Так самое и здесь, потому что просто здесь выходишь с города сразу же на автобан, и этот автобан именно пошел уже на Валенсию. Поэтому по расстоянию от Валенсии, в принципе, ни в чем не проигрываем. Городок небольшой, здесь где-то приблизительно до 20 тысяч населения. Так, смотрите, дайте сразу буду показывать. Вот сюда вот подойди. Вот где выглядывает, вот где бусик стоит, вот этот угол белый, это садик. Садик для детишек до 3 лет. Сразу заканчивается садик, и вот там вот видно желтым начинается. Ну, просто не будем уже туда идти. Это школа, и сразу за школой большая спортивная школа. Я точно уже проезжал, видел, что там сейчас тренируются команды баскетбол играют. Там девочки волейбол, сетка натянута. И с той стороны там легкоатлетический небольшой стадиончик, там точно видно. Не знаю, может школьники бегали, может легкоатлетическая секция. Так, давайте за саму квартиру буду рассказывать. Сразу же начну с цены, чтобы было дальше все понятно. Цена для этой квартиры, но можно сказать, что ее отдают даром, потому что стоимость этой квартиры 59 тысяч. Всего 59 тысяч. Почему? Потому что сама квартира 170 квадратных метров. 170 квадратных метров. Но это еще не главная фишка этой квартиры. У этой квартиры еще есть своя терраса. 100 метров. 100 метров терраса. И 170 квартир. Вместе с террасой 270 метров. Я ее, конечно, уже видел. Я уже все облазил. Если честно скажу, что я, что Алла, особенно Алла, она вообще в восторге. Она у меня очень редко восторг проявляет за квартиры, потому что мы их уже тысячи пересмотрели. Нас уже удивить, по большому счету, трудно чем-то. Эта квартира нас, конечно же, удивила. Конечно, удивила своими размерами. И скажу честно, мы вот такую квартиру сразу захотели себе. Просто себе, потому что для нашего Рони эта терраса, это вообще можно сказать, что просто бомба, 100 квадратных метров. Да вы что, да там невозможно, я не знаю, что там только можно делать. Сейчас сами увидите, поймете. Ну и плюс 6 комнат. Тоже о чем-то говорит. 6 комнат, больших комнат. Здесь нету патио. Есть свое малюсенькое вот такое вот, там буквально на метр свое патио. Оно полностью закрыто, там спрятаны трубы. Ну, Алла сказала, что патио, я не говорю, что патио, это просто конура, где спрятаны трубы, да и все вот так вот. Одни окна выходят вот на вот эту улицу, вторые окна выходят на центральную улицу этого города. Сейчас мы как раз туда же будем смотреть и будем. Так, смотри, сними снаружи дом, чтобы было понятно. Отойди вот сюда, пожалуйста, чтобы его четко было видно, этот дом. А не одну дверь в гараж снимаешь. Вот этот двухэтажный дом, и тут всего 2 квартиры. Ну вот ваша получается, и там еще сверху есть соседи. Почему вашу? Потому что я знаю, что эту квартиру кто-то из вас, уважаемые зрители канала «Все про Испанию», обязательно купит. Потому что ее нельзя не купить. Отойди, потому что солнце не будет, меня видно. Ее нельзя не купить, потому что она стоит того, чтобы ее купить. Да, и самое главное, тут еще есть камин. Ну и как я сказал, никакого патио. В общем, давайте смотреть. Что я стою тупым и рассказываю, если можно смотреть. Смотрите, дом под шубой, как у нас говорят. Ну, в общем, внешний вид дома очень-очень шикарный. Я думаю, что видео тоже это с вами, конечно же, передаст. Ну, если не передаст, то вот то, что я вам говорю. Дверь здесь металлическая, как у нас говорят, бронебойная. Ну, тут обычная просто дверь. Заходи. Дальше. Вот это вот вход в гараж, но гараж, ребят, вот те, кто сверху, они выкупили весь гараж, и принадлежит им, поэтому к этой квартире гаража нет. Но, может быть, можно будет, не говорю, что может быть, потому что никто еще с ними не говорил, я в том числе с ними не говорил, но, может быть, можно будет поговорить с соседями, и, может, они там на 4 машины, может, одно паркоместо как-то и продадут. Ну, вот такой светлый, сами видите, светлый, просторный, чистый подъезд. Конечно, он будет чистый, тут всего 2 квартиры. Ну все, давайте будем подниматься. Да не души уже, а душить. Уже так и поднимается. Вот, на площадке, как я уже и говорил, одна квартира, и, понятно, сверху еще одна квартира. Здесь дверь. Ну, обычная деревянная, простенькая дверь. Вот так вот могу сказать. Ну давай, Ал, заходи сначала вот так. Чтобы было. Не, подожди. Вот так коридор, стой. Говори себе, пожалуйста, слушай, что я говорю, покажи. И вот так коридор, чтобы люди могли понять. Вот, когда в дверь заходите, один сюда пошел коридор, один пошел сюда коридор. Давай сразу тогда поворачивай налево. Заходим в первую спальную комнату. Стены здесь сделаны вот так, с пупырышками, под шубу назовем. Стены, конечно, надо покрасить. Однозначно освежить. Вот, на полу
в этой квартире вот такая вот плитка. Вот такая вот плитка. Ну, как по мне, конечно, плитку со временем тоже можно поменять, потому что там в районе камина, наверное, дрова кидали, сейчас покажу. И ну, немножко плитку побили. А дальше, самое главное, забыл сказать, что тут отопление в квартире тоже самое важное. В этом году такая холодная зима, сейчас я вам все покажу. В этом году в Испании, ну, по крайней мере, у нас очень холодная зима. Мы впервые за 6 лет все тоже провели отопление в квартиру, потому что реально было холодно. И очень глупо у нас получилось, так как все это в авральном, экстремальном делали в таком темпе, ну, в 2 раза точно дороже обошлось, чем если спокойно летом бы это все делать. Но это такое, это просто как анонс для людей, что все-таки в Испании стоит делать отопление. В комнате вот такой встроенный шкаф. Так, вот это... Ой, наверное, что-то с кондиционером, да, сказал? В общем, короче, что тут такое? Встроенный шкаф, двери можно поменять, они стоят буквально в копейки, такие двери двойные будут стоить, то есть 100 евро, да и все. Вот такой малюсенький присутствует балкон. Ну, тут занавеска, он против солнца, шторка, она уже все оттрепалась, ее нужно будет, конечно, поменять. Ну вот то, что я говорил, смотрите, на улице, вот, угол это детский садик, а вот то, что вот там вот идет вот уже желтым, это уже школа, и за ней спортивная еще школа. Вот так, квартиру, это я уже все на улице рассказывал. Так, ну давай сначала сюда, потом уже террасу напоследок оставим. Здесь мы проходим, поворачиваем, опять попадаем во вторую спальную комнату. Здесь так же самое присутствует встроенный шкаф. Ну вот это окошко, то, что мы были только что на балконе. Ну и вот большое обзорное, понятно, окно. Все окна здесь металлопластиковые. Изначально уже в каждой комнате есть. Ой, господи, как жалюзи, да? Да, жалюзи от солнца. Ну это мелочи, но приятные мелочи. Так, ну там зал мы потом будем смотреть. Здесь мы проходим в третью спальную комнату. Это такая уже, скажем, очень большая комната. Здесь не встроенный шкаф, здесь вот просто шкаф как бы вот так стоит. Ну, кровать, тумбочка, что мебель такое делать. Вот, есть вот такое вот окошко боковое. И есть вот такое вот большое окно. Нахрена не боковое делать? Почему бы вообще замуровать сразу, да? Ну ладно, давай, у каждого свой вкус. Сказал индус. Так, заходи. Здесь первый санузел. Понятно, что в такой большой квартире 2 санузла, но именно душ, вот, душевая кабина, в этой квартире одна. 2 унитаза, но 1 душ. Ну вот такая вот большая ванна. Не понимаю, почему не поставить именно ванну. Я бы ванну поставил. Ну ладно, опять же у каждого. Более для нагревания горячей воды, ну, греться. Как это? Обогреватель. Вот, теперь мы попадаем, смотрите, в зал, стой вот здесь. Вот, зал можно вот здесь вот будет выход вперед, второй, и на кухню. Вот, ну и вот как бы вот такой большой вход. Ну это, наверное, глупо, но если вдруг кому-то, у кого-то очень громадная семья и очень много денег, детей, ну, если много детей, то значит и деньги. Дети довольно-таки недешевый наш продукт. Ну и вот тут вот ставите перегородочную стеночку, и, ну и вот можно будет, вот вход будет в такую комнату, и с нее будет проходная во вторую комнату. Ну давайте смотрите, как оно есть, а не выдумывайте, как может быть. Кому надо будет, пусть сам разберется, как ему может быть. Вот такой громадный зал с камином в углу. И вот здесь вот получается так, 4-я спальня комната, и, ребята, лампочка перегорела, света нет. Ну просто вот небольшая комната, такая она вообще, ну как бы темная, потому что вот здесь вот это так вот, как Алла назвала его патио. Но видите, тут не патио, тут спрятаны трубы, вот, все тут. Газовые, я смотрю, ага, значит газовая подача тут. А что туда электро более, ну ладно, каждый там по-своему. Вот здесь вот получается такая вот темная комната. Туда, я даже не знаю, под что ее используют, может быть какой-то рабочий кабинет. Можно просто тупо под кладовку, хотя зачем-то там на террасе увидеть кучу кладовок и все. Так, это такая 4-я спальная комната. Здесь мы попадаем в, получается, 5-ю спальную комнату. И вот здесь уже с этой комнаты можно выйти в том числе тоже на террасу. Сейчас мы дойдем до террасы, сначала пойдем еще кухню посмотрим. Вот, по поводу плитки, смотрите, то, что я говорил, видите, вот тут плитка треснула, вот ее видно. Ну, в общем, вот тут плитка треснула. То вот если уже
менять, подобрать, думаю, вряд ли получится такую самую плитку. Конечно, она уже можно менять. Ну, крайний случай, вообще самый крайний случай, кто уже покупает, скажем, купил, ну не тоже на последние деньги, но после того, как проведена покупка и немножко на ремонт, еще стесненные средства, то можно поклеить эту пока, и первое время, пока заработаются деньги на ремонт, можно, в принципе, и прожить. Ну, краска стоит копейки, поэтому, в принципе, 100, 200, 300 евро на краску каждый найдет, чтобы освежить стены. Ну, и просто надо освежить, сами видите. Ну, хотя, может, камеры вы не видите, но ну, их освежить надо. Но и вот тут окно, смотрю, не металлопластиковое, здесь уже обычное, простое. Видно, не стали здесь менять. Я не понимаю, что это. Низко. Ну да. Ну, это место для удара головой. Пошли дальше смотреть. Вот этот коридор, что мы когда при входе его показывали. Вот там дверь входная. Вот. Так, здесь кухня. Там место для стиральной машины. Ну, захотел, показываю. Электроплита, электродуховка. Умывальник на, двойной рукомойник, так назовем. Здесь еще, сразу крючок кому-то повесится. Ну, вот такая вот кладовка. Это для хамона. Да я шучу, понятно, конечно. Господи, на этой веревке кот не выдержит. Вернее, шнурки, прикалываюсь. Понятно, что для хамона. Вот. Так, ну и что, идем посмотреть террасу. Ну, батареи я уже показывал, что есть отопление, уже каждый понял. Вот. Ну и вот здесь вот второй выход на террасу. Там я как показывал через комнату, но я считаю, что это основной выход. Ну вот смотрите, вот это вот начинается терраса. Идем, вот. Котел для отопления. Я так понимаю, что он же, хотя нет горячей воды, стоит, висит электробойлер. В общем, короче, не знаю, не буду умничать, но то, что котел, понятно, и так вижу. Здесь небольшая кладовочка. Здесь тоже вспомогательно. Если, к примеру, здесь поставить стиральную машину, то здесь можно там полоскать белье. Ну, в общем, хозяйка без меня не разберется. Что делать? Вот здесь трон второй. Тут у нас еще одна кладовка. Давай, сама раздвигай, а то из моих руки ничего не видно получается. Холодильник. Ну да, вспомогательный холодильник. Да тут уже, господи, ставить золотой кучик, смотри, надо кому папу Карвы найти. А тут там волшебный сверчок. И пока мы никого сюда не заселили, надо ее почистить в коморку, тут там золота очень много. Ну хотя если там будет много золота, нафиг мне это вообще нужно. Вот это я могу быть модным теперь. Вот это у меня теперь будет коронавирус. Идемте. Давай сразу сюда. Здесь еще одна кладовка, вспомогательное помещение. Не. Это здесь, можно шашлык готовить, паэлью делать. В общем, вот тут, летняя кухня, наверное, можно так назвать, как у нас называют. Ну и вот, смотрите, дамы и господа, еще и плюс вот это все. Это все тоже, вот это вот и есть вот эта вот терраса, которая в общей сложности получается 100 метров. Там сверху соседи. Вот, строить здесь, уточнили, строить здесь нельзя, вот именно строить. Но, к примеру, сделать навес полностью на всю террасу, да, можно. Можно тут огород себе делать. В общем, что хочешь. Я бы точно нашел, что здесь посадить. Ну и вот, смотрите, вот это вот центральная улица получается этого городка. Видите, для вас городские власти даже красную дорожку выложили. Чтобы вы себя так, чувствовали. Не, она просто без приколов. Вот магазин, сами видите, велосипеды продаются. Вот такого плана городок. Ну что, уважаемые зрители, еще раз напоминаю, 59 170 квадратных метров, 6 комнат, камин, отопление, 25 километров от Валенсии. Вроде бы тут присутствует железнодорожная станция, вроде бы сейчас я вон мне Аламаша, значит здесь есть железнодорожная станция, понятно, автобусы ходят. Кому интересно, до самого Сагунта тут километров 8, да, будет, где-то километров 8 будет, до Сагунта, если кому интересно, думаю, больше интереснее, до Валенсии, то я, как еще раз сказал, до Валенсии 25 километров и 40 километров до второго областного города Кастеллон. В Валенсии, понятно, большой аэропорт, Кастеллоне поменьше, вспомогательный, но туда уже тоже рейсы будут летать, и когда закончится, я имею в виду, кризис, будут летать с наших стран чартерные рейсы туда. Все, идемте. Ну что, все, вернее, идемте. Что идемте? Кто не подписан на канал, приглашаю подписаться. Ставим лайк, кому понравилось это видео. Комментируем, обсуждаем, задаем вопросы. С вами, как всегда, был я, Евгений. Пока-пока-пока.